В этом видео мы поговорим о том, почему же опасно быть любовницей. Почему же опасно быть любовницей? Что в этом состоянии есть такого, что может в перспективе плохо сказаться на женщине, которая все-таки решила войти в эту роль? Потому что, когда женщина становится любовницей, нужно обязательно помнить и понимать, что это осознанный выбор. В любовницы никого не тянут, не принуждают, да, то есть человек сам решает для себя, что женщина, что она готова быть в этой роли. Сегодня любовница может быть очень хорошо в этих отношениях. Допустим, они с мужчиной, как-то вот, как чаша весов, нашли свой баланс. Он ей что-то дает, что ей полезно, или вот чувства, или, может быть, какие-то блага. Разные бывают ситуации. Она это получает, дает что-то ему взамен. Но в перспективе, говорю из своего жизненного опыта, из всех тех женщин, с которыми девушек, с которыми я общалась, и которых я и сегодня знаю, которые находятся в роли любовниц. Есть пара моментов, которые я вот прям вижу на своих глазах, и с которыми сталкиваюсь, и иногда в консультациях ко мне попадаются тоже женщины именно с такими проблемами. То есть то, что именно через время начинает проявляться и мешать этой женщине жить счастливую жизнь. Первый важный момент. Есть риск прожить в любовницах всю жизнь. То есть, когда мужчина начинает встречаться с женщиной, как с любовницей, даже если он с самого начала говорит ей, что, ты знаешь, я не уйду никогда из семьи, я всегда буду женат с этой женщиной, у меня нет планов рушить мой брак, но ты мне нравишься, давай встречаться. И когда женщина-любовница принимает эти правила игры, все равно каждая абсолютно в глубине души мечтает, что именно она окажется той уникальной, идеально подходящей для него женщиной, что он решится на такие перемены в своей жизни. Даже если женщина не отдает себе в этом отчет, все равно у нас внутри есть инстинкт лидерства. Мы, славянское население, думаю, что это видео навряд ли подойдет для женщин, которые, например, находятся в Арабских Эмиратах, у шейхов в гареме, то есть у них изначально генетически уже другое отношение к этому, они находятся в поле культуры, где это принято. Да? В нашей культуре не принято многоженство, поэтому любая славянская женщина, она генетически так сформирована, что требует быть единственной и неповторимой. Поэтому даже когда любовница соглашается на роль второй, все равно в глубине души она всегда тешит себя надеждой, что когда-то это изменится. Так вот, на любовницах женятся крайне редко. Это скорее исключение из правил. Чаще всего любовницы остаются любовницами. И эта надежда через какой-то момент рушится. И, как правило, в этот момент женщине очень больно, обидно и неприятно, что время прошло, я с ним была, я старею, детей, допустим, мы не рожаем или рожаем, но у ребенка папа выходного дня. Все это очень ранящие темы для женщин. И вначале, как правило, когда женщина входит в этот контакт в качестве любовницы, она не думает об этом наперед. А даже если и думает, и где-то видит эту информацию, но все равно какая-то эйфория чувств, все равно любовницами становятся чаще всего по любви. В слове любовница и заложен это корень слова любовь. Вот эта эйфория переполняет, и женщина думает, что я как-то потом с этим разберусь. Вот в чем опасность, что когда-то настает момент, когда женщина понимает, что если она не то исключение, на которое женились все-таки, да, что на ней не женятся, чувства, когда она любовница в паре, все равно остывают со временем так же, как и в просто отношениях, где партнеры оба не замужем, не женаты. Соответственно, чувства остывают, время проходит, она смотрит назад и начинает сомневаться, а правильно ли она делала, что была в этой роли. К этому просто нужно быть готовой, да, это не значит, что обязательно нужно отказываться из-за этого, просто опять-таки нужно все взвешивать и заранее просто знать об этом. И второй момент. Состояние любовницы, роль любовницы очень сильно занижает самооценку женщины. Женщина-любовница, даже если она иногда и хорохорится перед подругами, например, или сама себя убеждает в том, что я же классная, он же выбирает именно меня, а не жену, находит недостатки, возможно, в его жене. Как правило, чаще всего ситуация, когда жена намного старше,
к примеру, возраста мужчины, да, любовница младше, и вот она думает, что она лучше в чем-то, убеждая себя в этом. На самом деле за этим скрывается такой вот давящий груз, который как бы придавливает ее самооценку, потому что у нас в обществе в любом случае есть социальное давление на вот эту роль любовницы, и оно будет, наверное, всегда, потому что это обусловлено, опять-таки, инстинктом выживания. Тоже нужно быть готовой, что когда тебе постоянно грузик какой-то давит так на плечики, это имеет тоже накопительный эффект, и со временем самооценка может просто пострадать от этого. Даже если любовница действительно как вторая семья, и, возможно, они уже знают, ну, все окружение, и все уже давно известно, но мужчина все равно продолжает играть такую, ну, визуальную игру, что вот здесь я отмечаю Новый год, это моя семья, а любовница еще и с ребенком, например, общим улетела куда-нибудь отмечать Новый год, но все об этом знают, и вроде бы она уже и признана даже, они знают все, и жена-то уже давно о ней знает, но самооценку это все равно очень сильно подтапливает. Мы все славянские женщины хотим быть единственными и неповторимыми. И так тоже будет всегда, потому что это наша культура. Соответственно, если вдруг вы смотрите этот канал и вы любовница, то вам стоит, ну, присмотреться, да, вот к тем пунктам, что я назвала, и просто оценить, готовы ли вы с этим справиться, по силам ли это вам. Те выгоды, что вы получаете, они перекрывают вот эту трудность. Если вдруг вы жена, которая знает, что у мужа есть любовница, или подозревает, что он вам изменяет, подозреваете, то вы можете знать слабые места вашего потенциального конкурента. Когда знаешь, что любовница тоже не всегда сладко, на самом деле как-то проще с этим справиться. На этом канале есть еще видео на эту тему, где я, может быть, более глобально, более непривычной форме показываю вот процессы этих отношений, треугольников, когда есть жена, муж и любовница. Там есть очень много таких энергетических нюансов, о которых обычно не говорят. Можно посмотреть на канале еще видео в эту тему, узнать глубже, если она в вашей жизни присутствует и вам важно в ней разобраться. Если это видео было вам полезно и интересно, подписывайтесь на канал. Если у вас есть какие-то вопросы, смело задавайте их в комментариях, потому что я читаю все комментарии, и если я вижу там вопросы, я стараюсь на них всегда отвечать. До встречи!